Я боюсь. Песня, которую чаще всего поешь в караоке. Ой, да. Наверное... Ой. Лабутены. Да, прекрасно. Агата, ты? Нет. Точно нет. Мы теперь много знаем про Агату. Но Simple the Best я везде пою. Simple the Best! Я такой музыкальный автомат. Так, дальше начнем с себя. Агата, самая прилипчивая песня в твоей жизни. Ой, это жесть вообще. Это. Можно прийти? Тихо. Скилла, комфорт и кишечник. Гениально! Сутки пела. Слушайте, у меня есть одна песня, которую вот все, я ее до завтра буду петь теперь в голове. Так. Что, тоже стыдно сказать? Да нет, ничего такого. Принцессы не какают, а если какают, то зефиром, а если кукают, то духами, и не встречаются принцессы с лохами. И все, и начинается в голове вот эта шарманка. Так, далее. Если рок, то... Ария. Ария. Кипелов. Возьми мое сердце! Ты летящий вдаль! Вдаль, ангел! Гениально, да, я одно время был фанатом даже группы Ария. Все эти. А если рок, то? Агата, Санна? Скорбы или Аэросмит? Ох, как интересно. Шикардос. Аплодисменты. Так, Агата, песня, которая помогла пережить сложный период. Ой, вот сегодня только говорили с тобой. Да, с тобой говорили. Однажды в моей жизни случилась песня Хранько оркестра «Танец». Так. И когда она мне попала... Я сутки ее слушала в машине вот так по кругу. Так. Ты умоляла придумать танец, чтобы я помнить. Да, я помню, да. Все, пипец. Она включается, у меня сразу вот это вот бабочки, которые духи. Зефирки, пожалуйста. У меня мир расцветает прям очень моментально. Так, Елена Борисовна, песня, которая помогла пережить сложный период. Знаете, помогла пережить, не знаю, но это Пугачева явно из Земфира. Но вот у меня всплыла песня сейчас в голове, песня, которую я слушала в сложный период. Она, может, не помогала, а давила еще сильнее. Ой, ты из тех женщин, которые себя погружают еще, да? Да, это знаете, какая песня? Понятно. Слова, слова, опять слова, одни слова, только слова. Какие хорошие слова в этой песне. Слова, слова пустые, слова простые, как дважды два. Конфеты шоколад, подари их той, кто облака. Да. Окей, Лена, я никогда не стану петь песни, которые никогда не станешь петь. Рэп. Рэп? Да. Ну, скорее говорить даже, да, я бы сказал, не петь. Агата, я никогда не стану петь. Горловое пение, наверное, потому что не умею. Я не... Что такое, да я не знаю, да нет такого на самом деле. Я каждый раз, я вот зарекалась, что я никогда матерного петь со сцены не буду, если распела пару раз. Но вот это, не люблю. То есть я сама матерюсь как сапожник, все ладно, уж бог с ним. Но петь с матом я не люблю. Где-то по приколу единоразово, где уместно, могу. Скорее всего, что ради эпатажа больше. Но не... Ну так, момент творчества. А слушать могу, а петь не люблю. Ну, понятно. Окей, песня, я хочу спросить, причем у вас, но и у ребят тоже, у музыкантов обязательно. Песня, которая бесит. Агата? Ну, прям есть какая-то, вот слушаешь и прям... Ну, типа, помните, была такая история, это шутка, не знаю или нет, что в каком-то кабаке, скажем, в каком-то ресторане в момент популярности песни «О, Боже, какой мужчина!» висело объявление «Просим за понимание», просим понять, но, значит, заказ песни «О, Боже, какой мужчина» стоит 1 миллион рублей. Спасибо за понимание. Да, потому что, видимо, настолько уже было, так сказать, тошновато. Давайте, кто первый вспомнит. Сейчас у меня много таких песен, но я сейчас не могу вспомнить ни одну. Может быть, я примирилась? Это знаешь, давайте, может быть, пока зрители ответят. Да, если кто-то хочет, да. Может, совпадет, и нам легче будет ответить. Что бесит вас? Скилла, комфорта, кишечник. Заела? Прекрасно. Да. Ну, Леш, какая у тебя? Между нами тает лед. Так, Илья. Я помню, когда я работал в школе, меня жутко бесило этот Опа Гангнам Стайл. Опа, Гангнам Стайл. Оставьте. А между прочим, среди таких песен есть реальные талантливые вещи, да, вот, например, а помните Freestyle, да? Есть Bonfunk MC. Freestyle, Ну, неправильно ты там...
конечно. Так, окей, ну что, придумали. Нет, можем двигаться дальше. Я, кстати, вспомнила прилипчивую еще песню. Так. Скидки в пятерочке. А тогда помнишь, мастер Дэн, стоматологии, номер наш един, 274, 10 0. Зачем это? Мы это помним. А потом номер поменялся на 674 у них. Это я тоже зачем-то знаю. Короче, я если вспомню... что там? Вот, тоже. Да. Короче. Золотой лук, взят на булочке с кунжутом, только так. И это Биг Мак, которого больше нет. Да. Теперь вкусные тоже с нами. Так. Короче, есть песни, которые меня бесят. Давай дальше. Есть их много, окей. Ну, вдруг вспомню в процессе чуть-чуть. Дальше, окей, Лена, хотела бы, чтобы мне посвятили эту песню. Какая это песня? Ой, я честно... Боже, извините, но это кринж, как называется. Ну-ка. Но я очень много лет работала в ресторане. И постоянно заказывали для дам одну и ту же песню. Я думала, господи, хоть бы когда-нибудь для меня кто-нибудь заказал эту песню. Ах, какая женщина, какая женщина. Мне казалось, это так романтично, когда парень заказывает девушке эту песню. Да, Я не поэтому вздыхаю, я не могу придумать вообще совершенно, что тебе Ну, тебе бы посвятили эту песню. Ну, хорошо, Ну, песню. какой-нибудь, ну, джаз, какой-то джаз. Какой-нибудь джаз. Какой-нибудь такой. Как вы, да, как вариант. Прекрасно. Прекрасно. Окей, тут странный вопрос, но, допустим, все равно, тем не менее. Агата, какой песней ты бы описала странного ведущего сегодняшнего концерта? Странными ведущими сегодняшнего Да, вот этот вот 1,90 м. Ой, вот идет по свету чудо. Вот он улыбается, в голове его какой-нибудь пустяк, в сердце его что-нибудь не так. Приходит время, как птицы прилетают, Снеговые горы тают, и не до сна приходит время, люди головы теряют, и это время называется... Максим. Так, Лена. Мне очень не Ну, не знаю, это же как вроде Я не приятно. готовилась, но... Так это без подготовки. Тогда... Натуральный. Смех, мне как-то парикмахерши спросили, говорит, а вы краситесь чем-то? Да, что краситесь, у вас такой свет? Нет, знаете, ну как-то вроде нет. Один спектакль из меня делает брюнетом, это правда, в театре здесь рядышком, а вообще я такой. Так, окей, ну что, аплодисменты, я считаю, прекрасные. Я тебе не могу говорить, я слушаю, какая песня же меня бесит. Причем они есть, их много, но вот так вот совершенно. Видимо, меня настолько бесит, что я их не слушаю. Возможно. И такая... Кстати, у нас будет про это вопрос, я приведу один очень интересный пример, это очень скоро. Итак, первое деление мы в основном задавали вопросы вам о